Ложись! Верни войну прямо едет. Был команду на огонь. Есть. Есть? Вон, есть. Друзья, только давайте сейчас заныкаемся. Есть подозра, что нас тоже могут стрессовать. Тихо! С машины! Витаю, друзья. Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу ТЕРА. Нещодавно рік виповнився нашому каналу з 24 лютого підрозділ ТЕРА на війні. Спершу Київський фронт, потім Херсон, Запоріжжя. Зараз ми під Бахмутом. Хочу подякувати всім друзям, хто нас підтримує на цьому шляху. А всім, хто хоче долучитися, ссылка на збір закріплена в описі до відео. Збираємо на дрони для коригування артилерійського вогню, на дрони для скидання боєприпасів, на дрони камікадзе, на боєприпаси до цих дронів. Також маємо телеграм та патреон. Долучайтеся, маємо довести діло до кінця. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні! Так, друзі, сьогодні у нас наша задача значить, робота по плановим цілям. А, попередньо було визначене місця накопичення особового складу ворога. Ймовірно, там знаходиться БК. Це ми дізнаємося, коли попадемо. Якщо вибухне, значить знаходиться. Якщо не вибухне, то не знаходиться. От, е Погода на кінець радує Чистое небо, солнечное. вот. мы сегодня на гарний улов. Подружаемся. Так, я пошел пить. Бажаю Що тут артуха не кошмарить? Ну так, вчора було 4 приходи. Чисто взбодріть. Да, да, ну, Я зрозумів. Ну. Добре, тоді ми на зв'язочках, а хто перед нами там стоїть. Да, так, да. а є зв'язок дати на те, що ми будемо злітати з дрона, щоб нас не постріляло. Я перехід. Зараз будуть літати наші Суміж. Ну так. Суміжно. Це? Суміжники суміжники. Ми з вами старі друзяки, ми ж з Херсона. Mm. Що, друзята, там нас що. А ми звідси літали, ще коли був контрнаступ на... Коли тільки зайшли. Оцей будинок це була наша взльотка. Можемо дати вам 120-ту запустити і. Хорошо, 16, як, грам... якщо, якщо, якщо у вас є міномет, то ми можемо з міномета запустити. <рес> все, дякую. Будемо йти, скажемо, що ми пішли, щоб ви знали. Давайте осторожні, Ти зараз літає, сука, мене, все. Постить на небо. Зараз, зараз. Запись є. М -м -м -м. Хорошо. Алло, так, вітаю, змій. Дивися, огляд чудовий. Ми ледве не з Mavic можемо туди коригувати ваш вогонь. Давайте брати цілі по черзі і починати працювати. Ви вже на ВПС готові? А. Д -д Добре, давайте тоді займайте ВП. Зараз я з вами одну секундочку. Дайте мені секундочку, будь ласка. Давайте тоді почнемо з. Щевайте. Давайте давайте... давайте Щоб у нас, да, давай, давайте тоді, тоді ціль я поки проводжу до розвідку за вашою командою за АКБ і злітаю на позицію для коригування по цілі. Друзі, так давайте зараз замикаємося, ну, є підозра, що нас теж можуть рисувати і автомати попрячься, щоб вони так не лежали. Давайте все красивенько зробимо. Ну сюда-то стоим. Ну да, увидим. Тут вот эти здания, конечно, мешают. Ну, оно под таким довольно резким углом. Да, там угол достаточно резкий. Вот Попробуем так. уже сместиться чуть в сторону, чтобы сверху наверное, Да, смотреть. мы так-то сможем угол выбрать. Все, Саушка наведена, готова, взлетайте. Все, даю команду на огонь. Пострел, принимай там.

В дом. Mm -hmm. Mm -hmm. Жура, можешь показать? Mm -hmm. А, кидают их, да? Пол корректурки, наверное, попросить. Там даже стен нет. Там где была красная крыша, там не крыши, б***ь, стены, б***ь. Mm -hmm. но тот, который соседний, тоже разъебанный. Разъебаем плановую цель. Пострел прямой там. Жор, смотри ты. Вот это он. Есть. Есть? Так он под землей. О, там что-то горит. О, о, да, слушай, неплохо. Это в дом, по-моему. А неплохо. Давай, давай, коры. Это вот тут, вот тут, этот угол этого дома, походу. Хорошо, это тоже плановая цель. Ну, залетела красиво, как говорится. Угу. Пострел. Под вот тут, э -э за, за ангар. вот тут, вот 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 да, да, змею. Ну, шо, попали. С... В принципе, у вас очень хорошо кучно ложится. Если у вас по снарядам как? Можем доработать еще, допустим, одну. Ну, половину корректуры берите. А вы еще настройки не сбили? Ну, вы еще наведены? Сбили уже? А еще Слушай, давай, давай, знаешь, что попробуем? Давай попробуем. Давай я сейчас заменю АКБ, вы попали прямо во двор этого ангара. Давай один по тем же настройкам попробуем. Чисто глянем, что будет. Потому что, по идее, это есть ваш эллипс. Ну, давай один, давай эксперимент проведем, один попробуем повторить. Вот у меня есть ощущение, честно говорю, что вот сейчас если повторить, то мы еще влепим, например, в ту сторону. Ну, хотя бы, чтобы понять, э, э, как. Будет у нас две плановые цели. По нашему? О! Друзья, не стреляйте, это наш дрон! Ну, я сподіваюсь, бл***ь, сильно постреляется. А ну, сейчас проверим мы гипотезу, успех будет или нет. Пойдет ли в ангар? Куда надо. Или туда же. Вот сейчас если туда же... Ну, походу, полетели эти, да, Сань? Полетели шмотки? Да. Да-да-да, что-то полетело. Шлить За... можете? Пану змеи. Не буду, что это прямой, але шифер полетел звезды. Что, сворачиваем связь, Закончился наш день полный приключений. Мы же можем в кафе ходить. Что можно в кафе? Да. Это да. Мы же не виноваты, что мы со второго выстрела попали Ну, бывает, что нормально попадаешь Иногда Там бетер, там и здравый Хорошие <сíck> <вражения>. <сíck> <сíck> Да Немного по-другому Тор, Абдулле Прилет не возле тебя часом был поле плюс. Ну, мы готовы выходить. Не, вот так, так лучше. Угу. Дистанция большая в поле от тебя. Там что-то. Это 500. Это близко. Тор, будь в открытии, мы вдоль ха до тебя дойдем. Да. Давайте в темпе. Вот так вот подумалось, что день закончится без бодряка. Ложись! Пошли, пошли, пошли! А он прятик. Давайте встаньте. Движемся тебе навстречу Плюс Плюс Грузимся! Тихо! С машины! Грузимся! Нормально, нормально! Сука, косы, попадают Погнали Вот же ж ***ство Вот точно так же прилетело когда я Вот в этом поле да, они просто типа меня попросили что на шуму там, где я поставил. Это не ну, понятно Ну, троечку в поле. А я уже такой говорю, приехали, по плановой цели въехали, бодряка нам не дали. А а я такой, ручник не работает, думаю да, вы посижу, блин, тормоз подорву, да. подорву. Ну, с, да, типа под обстрелом вы купаете, да? да Если да. бы ты мог выйти, да, то да, надо да, выскочить да, да. А я такой, еще дверь открыл А да, он да, куда я выйду да, Ладно, посижу. Не, на самом деле, ну, слушай, лежа ты ж ниже, чем сидя ну, ну. Вот смотри, в горнило войны прямо едет Они нас пободрили. Да, давай спокойник Как там? Итоги подведем. Цель снищена, полыхнула с огоньком. Все довольны. Вражен.